Пирожки по бабушкиному рецепту. По-казачьи. Ну что, приготовим? К муке добавляем сахар, соль и щепотку соды. Вливаем теплый кефир. Все хорошо размешиваем. Добавляем одно яйцо и опять хорошо размешиваем. Теперь делим тесто на несколько частей и каждую часть раскатываем в кружочек, чтобы положить нашу начинку. Теперь остается только обжарить на сковородке. Всем приятного аппетита!